Где? Вот здесь будем? Да хоть где, блядь. Давай здесь. Тут написал: спасибо вам, что пришли, спасибо вам, что пришли в музей. Спасибо нам. Да, спасибо вам, Пожалуйста, нам. что пришли в музей. Мальчишак и мальчиша. Ура! Видишь, ура! Ура, ура, Вперед! ура. Вперед! Дима, как я пишу, Дима? Художник? А? Я никогда не писал, я взял кисточку 9 лет назад и стал писать. Вот моя. Заходи. Я до машины скажу. Вот у меня, смотри, какая мусор. Соблюдайте чистоту, это у меня чебурашка. Буденовки. Буденовки, как Тут мальчишки. у меня Карсон, он, видишь, он Карсон летит у меня. Да. Вот, с вареньем. Тут у меня Винни-Пух у меня в Буденовке, вон, видишь? Винни-Пух у меня. Вот. Тут у меня, смотри. Кто я смотрел это я показывал уже, да, это? Дим? Да. Вот. Самые дорогие, любимые потраковцы, поздравляю вас с праздником 9 мая, 45-20, 75 лет Великой Победы. Желаю вам здоровья, любви, мира. Низкий вам поклон, мальчишки и бальчишка. А вот у меня, смотри, какой почтовый ящик. Вот у меня голубь письмо несет, видишь? Вот у меня, это советский почтовый ящик. Вот у меня, почтальон Печкин у меня, видишь он, смотри. Ну что, вы разожгли? Так, долго? Надо решетку. Может, другую надо, одной хватит? Зачуханная, да? Давай другую. Обожженных они нормально будут. Такая же. Вот смотри, это гитара. Бросил. Отвертку. Виктор Цой, видишь, вот гитара самодельная, видишь, звукосниматель. Из чего сделано? Из доски. Доска Понятно. 50-ка, 40-ка. Доска, что ли? Нет, Да. вон склеенная что-то. А, да, это видно, из фанеры получается. Да. Вот. Но все равно, извини меня, так ведь, а? Ну. Кстати, Хотели же сделать электронную. она электронная была, тут тумблер есть, так она все. настоящая. Вот, Она играла. Звук, конечно, играл. Это мне бомж один принес. Мне много вещей бомжи приносили, ну, с помоек, все. Все понятно. Знаешь, мне сколько давал? Сколько? 20 тысяч. Да Он ладно. собирает гитары, музыкант, он коллекционер. Вот за эту гитару, у него гитара, я знаю этого человека, потом я тебе скажу, кто такой. Мне не продашь. Не продам. Как ее продать? Во-первых, это мне человек принес, который жив, это память о человеке. А во-вторых,
такую гитару уже я нигде не найду, так, Дим, а? Так да. Где ты ее найдешь, конечно, не найдешь. Здесь же не было этого, да? Конечно нет. Вот я поэтому тебе говорю, этого ничего не было. Вот Этого это. же не было, да? Конечно, да, это да, всё я точно. сделал. Тоже на саморезике, да? Да. Всё. Вот тоже экономия, смотри, вот это все, вот я с помоек, смотри, Дима, вот эти столы всякие, шифонеры с помоек, все, видишь, пригодились, согласен со мной, а? Ага. Экономим. Пригодились, вижу. Видишь как я, ну что, умею что-то делать, нет я? И навес сам сделал. Конечно, сам, кто будет Этот делать? пристрой сам сделал, да? Что делать? Конечно. Это ты мне- несколько бытовок связал? Вот бытовка, да, вот этого не было ничего, это все сам делал. Вот бытовка, и там бытовка. Я связал, и посреди туалет построил. Ну, вроде получается, нет. Да, давай пройдем еще раз. Вот, ну, вот это вот я с досок, со старых сделал, Ну, гаража не вижу, были, а потом переделал. Вот это все, видишь, вот бытовка. Вот смотри. Вот душ сделал, видишь это все. Вот летний душ у меня. Все. Летом тут Нормально, я всегда работаю, раз. Вот туалет, видишь, как сделал. Правда, щели, все равно снег наметает. Ну хуй с ним, так? А? Вот туалет, смотри. все, помет. Видишь, это самое, закрывается, просто тут зимой замерзло. Вот видишь, какой у меня туалет, видишь, смотри. Вот у меня какой туалет, видишь какой, видел у меня какой? Все смывается, подмывается, все, а? Вот у меня. Тебе томатный сок будешь стройный, высок, понял? Тут что написано, смотри. Он имеет понятный вкус. 1 стакан сока – это суточное потребление. Короче, это витамин Ю, блядь. Туалет. Видел? Рубил опять, Дима. А? На доску, Дима. Ты что, батюшуйки, не делай. Делай тогда. Разжигай. Заходи. Закрой, Саш. Скользкая. А? Скользкая. Вот варю. Бачишу, еду варю. Сало туда нарубил, костей нарубил, закипело. Это ты уже второй раз варишь? Зачем? Я раз варю, просто пока Это сварю. так долго варится? Так она давно кипит, просто мы туда-сюда, это самое. Вот закипело. Это где-то на 2 дня ему варю, хватает. Так, закипело. Беру соли ложу. 2 ложки все равно соли ложу. Надо им соль. Животным надо соль тоже. 2 ложки соли кладу. Вот такие полные ложки, вот так вот, понял? Вот 2 ложки соли. Вот собакам супчик, да? Да, каша. Кашу ложу. Суп они сразу выхлебывают. И от супа, от каши он лучше наедается. Сытней каша, чем суп. Так, вот так. Буфетик такой. Так, а то у меня хлеб, видишь, у меня тут. Тут хлеб пряненький у меня. Тут смотри у меня шоколадки, соль, сахар. Ну, Тут. без осадка-то. Я сладко очень много ем. Так, это засыпали. Сейчас крупу будем засыпать. Так уже 2 часа варится, еще будет 2 часа вариться. Зачем? Она быстро засварится. Так, сколько мы сюда? Они... Вот я варю им перловку. Стоп. Это, наверное, с этого со соседей созвонил. Тут не ловит, вот хочешь на улицу выходить, пошли на улицу. Алло. Здорово. Кто? Коля, братишка! Только сейчас про тебя, вот как раз парни ко мне приехали. Это фильм снимают. И я про тебя говорил, и ты мне звонишь. Как у тебя дела? Да пойдет, все хорошо.
Ты когда приедешь? Вот ко мне парни приехали как раз. И ты мне звонишь. Я про тебя говорил, это мой братишка. Ты это, Коля? Я же там такую композицию, дяди Сашу, тетю Лиду, всех, тебя, Андрея, там, фотографии, все такое сделал. Ты когда приедешь? Приедешь, Коля? Нет. Как зови, у них такая обстановка, как? А что ты, а что сам не можешь приехать, что ли? Нет, ну а как? Асьва не поедет. Как? Как у тебя нога? Ты это? Ты это, Коля, давай это в ТикТоке посмотри, там про меня очень много, в интернете много там уже снимают. Ты это самое, ты смотри, ладно? Ну, Получается? а? Вот, я вот парням говорю, что у меня брат Благовещенский в Амурской, ну, в Амурской области живет. Только сегодня про тебя говорил, вот они, я вижу, ты мне позвонил. Коль, давай приезжай, пожалуйста, Коль, а? Да что ты, хорошо, лишь бы отвязаться от меня, нет? Да, Андрюха, видишь, как... А вдруг ты ему сам позвонить, посидеть, все, пообщаться, посмотришь, я тебя положу здесь. Я тут известная личность, меня все знают, Коля. По Ижевску, по Удмуртии поездим, посмотришь. Это ж нормально, так ведь? А ты с кем же что приедешь? С сыном приедешь, да? Сына тоже бери. Если в что поедешь, сына тоже бери. Если поедешь, ладно? Давай, ты это самое. Здоровье нормально все, да? Ты... Там сколько время сейчас у вас? Морозы тоже у вас, наверное, да? Ну так же, как здесь, в Удмуртии. В Удмуртии тоже. Я знаю, 8 часов. Минут 27 сейчас. Вот, у нас 27. Ну, у меня-то, я же на Врангеле служил, ты помнишь, нет? Вот, у нас-то там вообще 10, у нас там уже, там, если здесь, в Москве, сколько сейчас время? Сейчас сколько? 4 пусть будет. 4, а там уже, это что получается? Там уже 2 часа ночи, а у тебя в Благовещенске, вон сколько, 8 часов вечера. Вот. Коль, давай, спасибо, жду ответ, привет. Ладно, Коль? Давай, Андрею позвони, пожалуйста, пускай мне позвонит, ладно? Хорошо. Давай, спасибо, Коль, что позвонил. Вот брат как раз в Амурской области позвонил. Спасибо. Вот про которого говорил, про которого. Показывал-то с усами-то, который же артист Фоша. Ну. Вот это он. А вы друзья или сослуживцы? Это брат мой двоюродный. А, брат, все, это да. У моей матери. Ему сколько лет сейчас? Он на 3 года, он на пенсии тоже, на 3 года ну, все понятно. Младше меня. Приедет? Ему 65 будет, он в августе, ему 62 будет в августе. Приедет? Сказал, что приедет. Чем разжег? Зажигалкой? Вот видишь, как все. Это не просто так, так? Не просто так. Это не просто. Сейчас, опа. Вижу, у него 8 часов вечера там уже, понял? Ага, давай засыпаем. Он же тоже токарем, работяга тоже он. Ну. Токарь тоже. Он, глядя на меня, токарем пошел тоже. Так, погоди, ну-ка. Это мало им. Я обычно 2 пакета завожу. И куда пошел ты? Я не пошел, и что тут у меня припас, смотри. Так. Сейчас пока не подойду тебе, потому что... Вот перловку им варю, блядь. Бля, смотри, как позвонил, да? Вот как раз уже это самое. Видишь, у меня поварешка где? Вот так поварешка тут у меня, понял? На своем месте. Конечно, как удобнее себе. Можно вот сюда повесить. Когда там жиром зальет, и будешь руками брать, пол-то ладно зальет. Ну. А тут просто эту, бывает, я туда заложишь, у меня там туалетная бумага, что, видишь, смотри. Видишь? Ого. А если тут я буду вешать, она
А, да. Этим жиром залет Да. и это самое. Поэтому я туда. У меня все продумано, Дима. Продуманный. А? Можно и сюда повесить, какая разница? А эти лампочки-то не горят, да? Это нет, они 12 вольт, это прицепник Ну. автомобильный. Раньше овощами торговали, помнишь? такие, Вот да? этот стол-то откуда ты откопал? А это мне на болоте мужик один отдал, очень старый стул. Очень старый. Без одного гвоздя. Вот смотри, видишь как, смотри. Вот я сюда повешу, смотри. Да, капает. Всё. Понял? Да. Дима. Ты Ну, чё, всегда, ты когда- чё тупишь, Дима, А а? туда начинает капать, надо было что-то Да подставить. туда хуй с ним. Там хоть я руками не беру. Что подставить, Ну мешать да. только будет. Так, сейчас еще принесу. Крышкой закрываю. Побольше бы места, да? Дима, Раза в 4. Дима. Самое главное, тут 1, моя, 2, 3, моя 4. земля. А вот он замок, ёб твою мать. Я говорю сюда. Самое главное, тут моя земля. Это его место? Нет, он холодный бывает, чтобы руки. Ну, ты его сюда Да, вешаешь. чтобы он сухой был. Ты что, искал, А я что-то искал? за это. Вот у меня часы, от Вити часы, которые был 5 лет со мной. Они сломанные были, я их отремонтировал, там... Идут, что ли? Да. А, их завести надо просто. Я завожу утром, там маятник был, это был. Я 1500 за ремонт отдал, представляешь? И мне их сделали. Вот. Вот брат позвонил, сейчас я еще крупу принесу. Пошли со мной. Пошли. Ты рад, брат позвонил? Конечно. Ты рад, я видел, ты рад. Ты прямо наговориться не мог. Он в Германии служил, а я на Врангеле служил. Он понял, он это самое. Он говорит, я знаю, где ты служил, Вы что, блядь. детство вместе, да? Конечно, так мы в Сибири, все. Всё, да. У меня же родных-то, я же один у матери, у меня не вот брат у меня двоюродный. И еще Андрей брат есть, еще младший его. И два брата, Колька и Андрей, этого-то Коля. Ну, так нахуй. Значит, мыши есть? Конечно, как нету мышей. А сейчас откуда мыши? Сейчас нет мышей. А где они? Они на зиму где? Они ж на зиму мыши из этого уходят, это самое. Они по снегам бегают. Ну, и тут не бегают. Нет, тут же нету, это не корм. И тем более кошка у меня, ты что, не идет. Дрова еще надо? Посмотри. Потом. Опять ругаешься. Ой, да? Вообще Нормальную композицию сделал. нормальная композиция. Закрывай мне это. Что ноги за мной греются. Ты что такой мерзляк, а? Ты где? А, ты не служил. На самом деле, блядь, я на закаленный, да, Дима, нет? Ты не служил, вот Дима, и мерзнешь. я закаленный, нет. Вот он, брат, вот Колька звонил, вон. А, все понял. Вот он. Это он в Германии, он сижал, вот он. Кстати, он на балалайке играет, пиздец. Он и на гитаре играет. На балалайке только так играет. Он и в Германии, когда служил там, выступал это самое. Пошли. Куда? Так у тебя на голове фонарик. Нет, я говорю, сюда иди. Ой-ой. Нашел? Как вот это надо подмести же? Подмету, пошли. Закрывай дверь. Дима, закрой дверь. Димон, закрывай пока. Поедем, конечно, сразу поедем. Короче, 6-го это суббота. Сейчас еще это самое. Я понял. А это мероприятие в воскресенье будет, да? А туда в Глазов. На следующий день, да? На следующий день воскресенье. Понятно. Ну там интересно, я промо-ролик посмотрел. Тракторный биатлон, это вообще шикарно. давай, заходи. Ты был, да? Нет, не был. Я только просто. Дверь закрывай. там. Ай, Я сам закрою, иди. Смотри, как брат позвонил, я хуеваю, а? Как специально, да? картошка откуда? Там замерзла, блядь, я собака проверил. Сейчас же. Конечно, брошу нахуй, пускай варится. Собаки же все едят. Там, знаешь, А мясо, кости? там мы с тобой покупали. Ты не помнишь, ты- что ли? Тоже тут они, да? Да. Сало, кости рублюем. Потом сам, допустим, ем что-нибудь, суп или что, или пельмени, бульон остается. Туда с хлебом мешаю. Что-то тут пакета-то не будет. А я картошки еще брошу. Добавлю еще, у меня еще крупа есть. Так.
прямо так. Конечно. Потом разделю одному большую, большую по картошке дам там. И сколько вариться будет? Час? Закипит крупа, перловка долго варится. Я по времени не засекаю, я смотрю, когда Густая становится? набухнет, каша густая становится. Тут по времени как, я смотрю, когда поварешка уже не крутит. А кипеть начнет, не побежит наверх? Нет, я вот так вот крышкой не закрываю полностью, приоткрываю. Нет, я же смотрю. И вот скоро стемнеет, да, и вот Так, крупа, где у меня крупа? Еще есть. ты тут находишься, телевизор смотришь, да? Вот что крупа у меня есть. Вот смотри, крупа. Правильно, что видеонаблюдение сделал, Дим? А в этот на пруд что нету? А что, зачем мне там у меня... Там мне нет ничего, зачем я буду показывать туда, где мне не... Ну, в любое время можно поставить, когда будет. да? Конечно. Я еще потом камеру поставлю, где Зил-то стоит грузовик у меня. Да-да. Она же вот просматривает сегодня, вот Зил, видишь? Это сзаду, а спереди, вон там вагон стоит, видишь? Я потом камеру там поставлю на вагон, чтобы с той стороны снимала. Все понятно. Сейчас нахуй Еще мне. что ли? Куда ты? Ты насколько? Это на раз им поесть? Да, какой раз? Это на 2 дня. На 2 дня варишь? Потом подогреваешь, да? Да. Охренеть. Взрываешь надо мной, да, Дима? Да. Рядом ставишь кастрюлю, когда себе варишь, это мешаешь, этот жир туда бывает. Я когда собакам сварю, потом себе варю. Так много времени Ну уходит. я вчера... Да что много, что мне? Я что-нибудь делаю, варю так. Так, где крышка? Вот она. Вообще не заморачиваешься, да? Насчет готовки. Как заморачиваться, Дима? У меня собаки, как заморачиваться? Вон у меня, дети мои, как думают, про это вообще у меня в голове даже этого нет. Бульон туда собакам, понял? Ну. С хлебом. Хлеб тоже в Магните мне продают. Бывает? Эти пельмени ты кушал вчера, да? Да, просто не доел. В Магните тоже, вот, спасибо Магниту, вот, где мать живет, а Магнит, ты Да. видел? Вот, пристроит. Пятерочка вроде. Там рядом пятерочка, и рядом Ну, Магнит. да. Там тоже девчонки молодцы, они хлеб у них бывает уже просроченный. Они мне вот иногда бесплатно дают. Вот, мне уже оставляют, иногда по 10 рублей дают хлеб. Ну я собакам. Пускай нормальный хлеб, просто он у них просроченный, допустим, Да. срок вышел, они это. Собакам ты. Вкусно. Зачем? Там нормальный хлеб, и я ему иногда его. Просто, допустим, Да понял я. сегодня, допустим, какой шло? Да, 25-е. ты можешь его а он- купить и дома да, пролежать неделю. он до 25 числа, допустим. А Всё 26 понятно. числа они уже его снимают с прилавка, понял? Понял. Они ж отдают, он не заплесен, ничего, просто он нормальный, мягкий хлеб. Что такое злой-то? Должен быть злой. Дима, собак нельзя сильно перекармливать. Собака должна быть наполовину сытой, наполовину голодной, понял? Как Потому волк. что она тогда будет и злей, и преданней будет. А когда накормишь, ее можно закормить. Все равно, когда... Это не мое мнение. Это так эти говорят, что собака, нельзя ее в голоде лежать, но и нельзя ее перекармливать. Понял, Дима? Тогда она... Я Так же всегда- это так же и к людям это относится, да? Слышь, я их 2 раза в день кормлю. Утром они в 4 утра, в 5 я уже кормлю их, понял? Ну, когда в город выезжаю, А тут будут угли-то? Давай подкидываем. я красивую табличку написал, да? Красиво, да? А? Как хотел, так и написал. Я сам, Дима, удивляюсь, как я никогда не писал, вроде получается. Так, Ага. Во-первых, надо, чтобы все скомпоновать, чтобы все влезло, так и Да. а? И чтобы как бы и текст придумать. Мастер. Ничего на столбе-то у тебя. Че, Что рога? только нет. Вот тут сделал это жерди вот с этого сарая жерди, слышь? Вот тут я собирал это все, вот это. Слышь, вот это жердь. Крутил. А это мальчиш. Ну что, гаврики? А там как мы пройдем?
Даже по сугробам. А как? там кибальчиш. Я уберу его. А мальчиш не достает, да? Не достает. А вот, блядь, Понадеемся. Что, пошли, Димон? иди водки въеби еще. У тебя будет нормально тогда ноги держать, блядь. А? Давай помогу. Держи. Да я там ушел, смотри. А? Смотри, куда ушел. Хуя. Так там. Там конь мотоцикл, считай, Да, под мотоцикл. под мотоцикл. Я... Вот тут смотри, Дима, тут у меня мотоциклы, понял? Тут машины стоят, все. Давай, мальчиша, держи. Он убежит сам. Так он не убегает. Давай, Не держи. останется, иди, иди. О, привет, кибальчиш. Я открою автобус, погоди. Ты-то в автобусе не был еще. Вот видит мой, который, слышь, смотри, Дима, который со мной 5 лет был. Ага. Вот жалко, он на бумаже 30 лет это работал. Он в общаге жил на Су-13, знаешь, там бумажевской общаге. Да. А потом, когда развал-то пошел завода-то, там стали Давай. комнаты разрешили приватизировать. Подожди, я зайду. Заходи, перелазь прям туда. Головой не удачи только, там можно подниматься. Вот здесь, вот, Дима, вот здесь вот можно головой ударить, понял? Понял, да? Перешагивай тихонько, там ничего не урони только. Иди, перелазь. Пана. Что? Муниципальный автобус. А это не серая табличка. Да. Иди, залазь. Проходите. Куда вас подвезти? Блять, чуть. Дим, заходи, да за руль садись. Я катался на таком. Уже таких не найдешь автобусов, так ведь, а? Вот, на таком я ездил. Тут Ну, по гаражу катался. Алло! Клава, давай путевку, бензин ко мне. Дим Димыч приехал. Дим Чудим приехал, и Дима приехал. Мы в Ижевск поедем. Как некогда? Давай быстро, я тебя жду. А то смотри, а то вот ты пироги жаришь, пироги пожаришь и быстро сюда. Все, мы тебя ждем. Давай с пирогами вместе. Алло. Не открывай, не открывай. Можно кибальчиша? А то собака там это... Как не открывать? Нет, он дверь хотел дверь открыть. Кто? А, Это не надо, то ну-ка, собака. да, точно. Такой механизм. Вот смотри. Помню я этот механизм. Вот это делался, Дима, я с Витей. Видишь, сиденье тут срезал вот это с этой стороны. Давай сюда, смотри. А? Нифига себе. Вот это пианино затаскивал через заднюю дверь. Газовый аппарат не вылазил, ноги срезал, блядь. Газовый аппарат, видишь, стоит там? А пианино играет? Конечно, играет. Там эти, убери только эти все. Сейчас сделаем, подожди. Вот. Кстати, этот автобус... Тут писали прямо на ней. Да, вот тут мел был, все, указка. Вот школьная да, доска. Это мне Такая отдали. маленькая еще. Это с деревни привезли. Начальная школа 4 класса. Вот школьная доска. Видишь, пиранцы, смотри, видишь какие. Ага. Вот глобус у меня. Это школьная доска, портфель. Я вот с такой сумкой учился, понял? Да не бойся ты. Ой, ты мой хороший. Хороший. Убери его. Давай, иди сюда. Иди сюда. Иди ко мне, иди ко мне. Нет, туда не пойдем. Нет, там вот по пояс. Конечно, потом приедем. Да, Дима, ну красивое место, да? да, шикарно. А? Место шикарное. Дима, смотри, Дима. У меня до самого пруда участок. Так я знаю, помню. Так, и от города недалеко, так и, а? Ага. Иди ко мне. Лежи.
Да. Да. Все. Давай, кибальчиш, давай, сними меня. Айда ко мне, айда ко мне, айда. Айда ко мне, кибальчиш, айда ко мне, айда. Сколько на час? На час. Не в 5 утра, на час раньше, понял? Ну, в 8 за мной заезжаешь, Ну, на и 3 по- часа будет до этого, Мероприятие? до мероприятия. Понял. Ехать часа полтора. Тем более ты гоняешь. А Я что не у го- тебя тут коса и этот, как? Так это просто поставил. Не так. подходи. Зачем? У меня много деревенского, то и прялки, чесалки всякие. Туда-сюда. Стрелки, чесалки. Куда ты залезешь? Пойдем туда, к флагу. Пошли. Ты вот тоже в следующий раз мне что надо, лучше Да, мне говори. говори, не стесняйся, понял? Сколько доходите, спрашивают, не мешали? Вот его стоит пиздец. Ты аккуратнее мешай-то. Ладно, У тебя льется. ничего страшного, ладно, я понял. Она сейчас в 2 раза больше будет, нет? Не будет она вот такая будет. Вот скоро уже готова будет, понял? Видишь, уже густая. Так она все готова. Нет, Она еще, еще разбухнет. еще не готова. Надо, чтобы перловка долго варится. Сейчас. Ну скоро уже готова будет, понял? Ага. Вот мальчишотки большую есть, вот такую поет я такая. Согласен? Да, очень даже. Мальчишотки большую варю. Такая перловочка. Так, пойдем сейчас. Я хуеваешь, в каких условиях я живу, да, Дима? Да. И А? поменьше материться. Понял, Потому что сейчас там тоже банят за мат. понял. Ну что, там правила такие. Нет, я не хочу материться, просто так это получается. Да, да, я понимаю. Понимаю тебя. Ты меня вообще прикалываешь. Это не все, потом тебе покажу еще на сколько бутылей. Где они? Там у меня в вагоне, да где? Там все под это. Вот там. Знаешь, как перевожу? Нет? Мощная, активная, чрезвычайная организация. Матча, мощная, активная, чрезвычайная организация. Организация, а? Вот так вот. У меня же организация чрезвычайная и мощная, да? Да, да. Как пойдет, так нет. Вон у меня сигнал. Прыгай! Сугроб. Сигнал, смотри, какая. А? Ну, Сугроб прыгнуть? прыгай. Там ничего нету? Нету. Точно? Опаньки! Все, я десантируюсь! Вперед! За ВДВ, ё-моё! За войска дяди Васи, ё-моё! Оба! Оба! Все, мы десантировались! Вылазь. Опаньки! Вперед в атаку! Настоящий партизан. И я полечу на нем в космос. Как раз 60 лет будет. Как Юрий Алексеевич Гагарин полетел в космос и сказал, поехали, вот и я полечу. Полетишь со мной? Давай полетим. Вот у меня такая елочка стоит, видишь у меня какая? Красота. А? Красота. Вот у меня кот Матроскин у меня, видишь какой мариман, а? друг. Вот у меня бегемотик, вояка, видел какой? И я с ними тут, вот, я каждый год ставлю елки, каждый год что-то А, делаю. вот ты куда поставил на барабаны. Да, помнишь делал ты, Помню, а? помню. Вот у меня, смотри, какой мальчишка. Вот у меня Дед Мороз, Снегурочка, звездочку Красиво. сделал, а? Молодец. Красиво. Видишь, оригинально сделал, смотри, как я закрепил намертво все, понял? Это сюда, это разносы, понял? Разносить это. Нормально придумал, Дим? Вот у меня Дед Мороз и красивый сделал, Снегурочка. Вот Чапаев у меня, мальчишки за пулеметом. Прикрою такую. Чапай просит, чтобы кибальчиши... Вот видишь у меня, вот у меня тут пушка у меня, вон у меня, видишь какой тоже пес сидит, вояка. Это касса, Так у тебя целая армия. это мальчиши-кибальчиши. Вот у меня, смотри. Все, да, мальчишки-кибальчиши?
ты. Вот у меня, смотри как. За флага не видно, оттуда Не вальнись. Опаньки! Это удмуртский флаг. Это тоже столетие Удмуртской республики исполнилось. И поэтому у меня... Я живу в Удмуртии, удмуртский флаг должен. У меня советский флаг есть, российский флаг есть. И удмуртский тоже обязательно должен быть. Вот у меня удмуртский флаг есть. Это не показуха, это патриотично, это память о маленькой родниковой Удмуртии, чтобы все знали, что есть такая республика у нас. Тем более в том году ей 100 лет исполнилось. Я вот сделал такую композицию столетию Удмуртской республики. Я думаю, людям понравится, и это все надо, пускай люди смотрят. С праздником, с столетием Удмуртской республики. Ага, Дай ура. Бог всем здоровья в Удмуртии, чтобы Удмуртия процветала, чтобы никто не болел. А я буду стараться, чтобы про Удмуртию, чтобы еще больше узнали. И чтобы ко мне больше вся Россия приезжала. Согласен со мной, Дима? Да, конечно, Чтобы Саш. больше про Патраки знали, про Яхурботинский район знали. Вот Владимир Семенович Высоцкий, он полтинник Высоцкий, видишь? Вот этот бушлат, это в Афганистане был. Это один мне дал. Майор. Погон это солдатский прицеплен. Ты греться? Нет, я это... Закрой дверь за ним. Полрюмочки. Держишь уже. Что, как я тут композицию сделал? Он бинт, смотри, бинт советский еще. Видишь? Вот бинт. Стилизованный. Рисовать буду. То есть- Хочешь процесс посмотреть? Да, посмотрим посмотришь, обязательно. То есть, Нет, я не ты нашел рассылаюсь. вот эти две столешницы. Вот эти две. Вот. Их выбросил кто-то. Конечно, я всегда подбираю фанерку. Ты их привез, Да. прошкурил. Я их подобрал, я не знал, что так буду. Я все подбираю. Я знал, что они куда-то мне пригодятся. Ну, Понимаешь? И вот двери эти. Да, это крашу все для красный того, цвет. чтобы прикрутить Да, столько сначала, саморезов. Дима, красный цвет, все крашу в красный цвет. А потом, Причем с обоих сторон. да, с обоих. Вот с обоих сторон. Вот видишь. Потом наношу черные кляксы, видишь, и на черных кляксах уже пишу текст. Ну-ка, нахуй. дай. Открытки. Тут просто красный цвет закрыл этими открытками. Вымпела, где только ты это вот все нашел? Воровал, грабил, убивал, блядь. Некоторые спрашивают, Вообще. а на что ты живешь? Вчера один мужик меня в этом боди спрашивает, блядь. Я заехал в кафе там, ну не в кафе, в столовую там, 2 пирожка купил, чай. Он тоже меня все знают. Здорово, здорово. Я говорю, здорово. Он мне говорит, а вот на что ты денег покупаешь это все, на что ты живешь? Я смотрю на него так, блядь. Я говорю, слышь, я вот торгую наркотой, блядь. Я говорю, продаю оружие, блядь. Вот некорректно спрашивать, так ведь, а, Дим? Блядь, на что ты живешь, блядь, нахуй? Согласен со мной, а? Согласен. Вот Дворецкая Мария Федоровна, 90 годиков. Ты жизнь, ты вечность, ты космос. Согласен со мной, она, ты жизнь, ты вечность, ты космос. Каждая мать, ты жизнь. Мама, видишь, буква А одна, видишь? Угу. Мама, бабушка, прабабушка. Ты, вот, низкий тебе поклон. Мы тебя очень сильно любим. Спасибо тебе за доброту и ласку. Вот это. Буква моя, видишь, какая у меня? Любим. Это ты маме своей. Да. Если бы не было, Ну, она она- мне она настолько помогала, Дима. Но это она мать. тебе до сих пор помогает. Конечно. И номер сюда присобачил. Ну, на паровоз, видишь? Вот мать у меня, вот сыновья у меня. Вот жена моя, я тебе показывал, вот жена. Вот. Это Давай старая посмотрим. фотография. Там продвинь. Вот видел, какой я был? Это... Вот это я, вот жена, Вера Михайловна. Вот мать моя, вот сын мой младший, вот мать-то, который мне строил. Да. Вот это брат мой, это не который звонил, это младший, а Колька-то звонил. Вот это дядя Саша, отец, вот это тетя Лида, они уж нет живых никого. Вот мое свидетельство о рождении, смотри.
А, ты сюда его Да, присобачил, вот что ли? свидетельство о рождении жены. Зачем? Это же документ. Зачем ты туда А его? что документ? Как? Мне он зачем? Пускай люди смотрят, когда я родился, где я родился. Не, так это документ, он у тебя пожизненный документ. Так он же, я же, вот, пожи, что, А зачем если он мне? куда-то его надо... Куда надо? Ну не знаешь, Да что-то никуда его оформлять. не надо. Чего его надо? Надо будет открутим. Или надо будет, привезешь, да, кому Вот у меня, надо. смотри сюда. Вот сын у меня закончил Покажешь? школу младший. Смотри, это вот альбом его. Ну. Вот смотри, я сделал. Они было разбросано все. Вот я написал. Паша Дворецкий, это на века, наш класс. Вот у меня сын младший. Вот. Вот. Фотографии были разбросаны. Вот школы его научите. Учителя, класс его. Ну, сделал альбом. Вот. Они были вчера, вот учителя, вон, видишь, смотри. В садике он был. Вот, видишь, сделал тоже. Видишь тут? Так не видно. Вот тоже сын у меня. Это вот этот же сын, Павлик. Вот я сделал, смотри. Блять, упала, сука. Хуй с ним. Вот я сделал, смотри. Вот он в детском саду был, в Сарках, 90-й год. Вот он у меня, видишь? Вот тут тоже как сделал, видишь он? Да. Вот. Ну, альбом сделал, оформил. Нет, альбом-то был, просто я это самое... Дим, я считаю, это тоже надо. Согласен со мной, а? Да. Патефон еще надо послушать будет, пластинки. Там, блядь, это, за день там у тебя... Пойдет? Пойдет. Вот смотри. Что, тебе музыка понравилась на этом, на проигрывателе? Очень. А? Очень, да. А тот Димки, который Димка сделал проигрыватель, он там стоит. Ага. Дима, Давай. стоит. Ты обалдеваешь, в каких условиях я живу, да, Дима? Да, вот ты спрашиваешь. Нет, Раз пятый. вот, Ну-ка давай, ух, какая каша. вот предстоящая. мальчишам кашу сварил. Видишь, какая наваристая, густая. Вот это им на 2 дня. Тут у меня косточки, сало, перловка, 4 картошки положил. Самому можно даже есть. Все, я им сварил. С удовольствием. Поэтому На 2 дня, да? на 2 дня, да. Сейчас накормлю и на 2 дня. И поэтому я никогда не держал собак, Дима, кстати. У нас в армии были, но я не держал сам еще собак. Но сейчас у меня кошка-то была. А сейчас у меня мальчишек и бальчиш. И прежде чем... Я сегодня сам еще утром чай только попил, кофе. И прежде чем я сначала накормлю их, потом только ем сам. Вот. Это для чего? Потому что если ты думать будешь сначала о себе, потом о них, они тебя подведут, я так думаю. Вот я сварил им, Всё я правильно. думаю. А? Наваристую, Все, что говорят. наваристую кашу. Вот, они уже ждут. Вот сейчас ставлю, сейчас остынет. Сюда ставлю ее, Дима. Понял? На пол. Да, чтоб... А вот целых мисок я их, целых сковородок я их кормлю. Вот, 2 сковородки у меня. Это сковородка вот, это мальчиша сковородка. Видишь, я их кормлю с одной, каждая своя миска. Видишь, с этой? Вижу. А это мальчиша сковородка. Вот, видишь, как вылизывают, кормлю. Если бы плохо варил, они бы не вылизывали. Видишь, блестит сковородка, мыть не надо. Так что... Поставь рядом. Скоро кормить. Нет, пока туда. Аж вылизывают. Тут пускай будут, там мешать будут. Вот сварил, самое главное, сварил-то застынет, потом кормить их буду. Самое главное, сварил. Так, сейчас. Все, выходим? Да, сейчас побуди. Что, Дима, не потухло, Дима, не замерзла? Все пожарим, наверное, да? Конечно. Можно сковородки быстрее пожарить. На сковородке не то будет, так и? Нет, не то. Да, чтобы на дымке было, так и? А? Так нет, в сковородке тоже дымок будет. Видишь, флаг удмуртский. Купил тоже там. Понял где? А? Я только... В бойце? Да. 1000 рублей, 900 рублей стоит такой так. Они мне уже за 700 что ли И продают. ты их штук 20 уже купил? За это время они же рвутся. Я знаешь, сколько флагов этих купил уже за эти годы? Штук 20 точно, наверное. Нет, это А маленький сколько по 300 а маленькие рублей? сколько? Вот чисто больших флаг. Нет, я не жалуюсь, просто Да не жалуйся. это... Ну как без флага? Флаг все можно быть. Вон советский флаг, удмуртский флаг и российский флаг. Да. А потом сделаю флаг Патраков
И флаг мальчиша сделаю. Ё-моё, нужен флаг мальчиша? Ну уже. Нет, я уже есть такой у меня в башке. Просто я Давай, уже делай. примерно... Вот эта махалка. Нет, хуя не махалка. И... Больше надо принести, да? Так надо какую-то дощечку, Крышку какую? крышку. Блядь, вот этот участок мы еще дадим, а?